Синички и лазаревки. Часть 10. Можно еще назвать это птицологией. Помните про зеленушку, лесную заверушку, певчего дрозда, синички, черноголовую славку, лазаревку, дрозда, щегла, вороны или черные вороны, зяблика, малиновки, крапивника, водяных птиц с лебедем, дятла, ласточка-касатка, сидящие птицы. Это галки, то есть. Ну и, конечно же, птенцов-синицы. Так вот, у нас есть книжка про водяных птиц. И смотрите, какие новые птицы у нас есть здесь. Там и правда есть лебедь. Вот как он звучит. Он делает такие звуки. Лойро, крэ, крэ. Лойро, лойро. Мы посмотрим про эти птицы. И запомните, так же, как и с птенцами синичек, маленькие птенцы других этих птиц тоже будут делать то же самое, что и эти птенцы, как я разговариваю. Вот. Это первая птица водяных птиц. Вы знаете, что это за птица? Это кроншнеп. Вот это чирок. Вот это нырок. Он тоже делает немножко странный звук. И он выглядит странно. Это как он звучит. Есть еще шика-клювка. У него и правда длинный клювик. Но сейчас посмотрим его звук. Его звук не такой шикоклювый, но его название все еще шикоклювка. Вот это кулики-сороки. Очень странное название, но оно такое правильное. Здесь тоже написано кулики, сороки. Вот это кряква. Мы уже знаем, что это кряква, потому что это выглядит как кряква. Это здесь английский звук, и поэтому говорят mallard. Вот это журавль или кран. Вот это чибис. Вот это зимородок. Лысуха, тоже утка, как кряква. И, наконец-то, лебедь. Это выглядит как лебедь. Лебедь на английском это swan. Но почему-то называется mute swan. И это звуки этих птиц. Вы можете остановить, если хотите. У этой птицы нет никакого звука. И кстати, птенцы тоже меньше. Кстати, птенцы, как синичек, других птиц, тоже меньше. Они тоже просят кушать. Они с маленькими глазиками, клювиками, брюшком, ножками, хвостиком и крылышками. И они просят кушать. Там также написано, что птицы едят. Например, синичка ест вот эти листики, а лазаревка эту букашку. Ну и, конечно же, орешки тоже она едят. Мы тоже можем узнать, какой размер у других птиц, чем садовых. Например, у кроншнепа 58 сантиметров. Больше вороны. У черка 38 сантиметров. Это его размер. Тростниковая камышевка 13 сантиметров. Нурок даже больше, чем
Кроншнеп 75 сантиметров. Шикоклювка 46 сантиметров. Кулики-сороки 41 сантиметр. Кряква 58 сантиметров. Такой же размер, как с кроншнепом. Журавли еще больше. И размер это 1,3 метров. Или 1,3 метров. Чибис, у него размер 31 сантиметр. У зимородка 17 сантиметров. И дроби пишутся вот так. Горизонтальной линии почему-то здесь они пишутся. Размер лусохи это 38 сантиметров. Или, конечно же, размер черка. У лебедя размер 1,5 метра. Или 5 футов на другой системе исчисления. Наши птенцы-синичек очень миленькие. Они очень любят кушать и очень хотят кушать. У нас даже есть книжка про птицы. Это и про яйца, и перья, и все такое другое, как синичка, и лазаревка, и малиновка, и разные другие птицы. Там даже сойка есть. И смотрите, какие эти утяточки миленькие. Смотри, какие они миленькие. Ой, какие они миленькие. И у этих птиц все равно будет 4 крыла, как у стрекозы, если их пугать от резких движений. Есть еще есть про следы птиц. И про лапы тоже. Но это будет на следующем части.